Зимний солнечный приветик всем. Вот выкрыло время, наконец-то сниму наш камин с изнаночной стороны. Прошу прощения, что сразу этого не сделала. Многие заходили, видимо, хотели узнать, как мы сделали этот камин. Извиняюсь. Я сама, когда собиралась делать камин, тоже искала, кто как делал камин, и сердилась на тех людей, кто просто выставлял там вид своего камина, а процесс, из чего сделали, не было. Искала, заглядывала на каждый каминчик разглядывала. Прошу прощения, поэтому сегодня я объясню, как мы это все сделали. Изначально я тоже собиралась сделать, как многие, в канун Нового года решила сделать камин, поэтому мне надо было сделать быстро и, естественно, дешево. Собиралась сделать из картона, из картонных коробок точнее. Потом вдруг мой взгляд привлек предмет мебели, который мы собирались выкинуть перед Новым годом, а это затруднительно. И тут вот я придумала, что, наверное, будет лучше сделать камин из готового каркаса и будет прочнее. Вот он у нас уже стоит, который год, третий год вроде. Прекрасно. Ну вот так выглядит наш камин с оборотной стороны. Надеюсь, видно. К сожалению, у меня нет фото до. Просто, как уже говорила, не собиралась выкладывать. А тут все, кто видит, смотрит, всем нравится, все спрашивают, как что. Вот решила выложить, поэтому до фотографии нету. Ну, здесь вот и так понятно, мне кажется, вот темное это то, что вот это каркас старой мебели, который мы собирались выкинуть. Так, вот этот квадратик, это муж вырезал вот из этой стенки задней и установил на вот эти вот бруски. 4 бруска, которые он прикручивал с лицевой стороны просто, потому что здесь все равно декорируется, ничего не видно будет. Все быстро просто. Вот это тоже старая дверца шкафчика. Он как раз разрезал, на обе стороны хватило. Здесь снизу и сверху это фанера, просто куски фанеры. Здесь вот я попросила сделать дырочку внизу для декора, складывать дровишки. Так, еще здесь вот эти крепления, они уже были, это от старой мебели. Вот эта планка тоже, она нужна обязательно, если вы собираетесь ставить туда цветы в горшках. Вот чтобы не провисала вот эта доска. Вот и все, в принципе. Все понятно. Кто хоть раз собирал мебель, тому все ясно, мне кажется. Муж это сделал буквально за час в обеденный перерыв. Приехал, мне все сделал. Мне осталось только декорировать. В тот же день я вот, считаю, его покрасила, задекорировала. А вот это уже идет потолочный плинтус. Это мы уже взяли специально для камина 2 плинтуса. Я на всякий случай взяла. И как раз хватило. Тоже я потом сниму отдельно. А вот этот декор, декоративные кирпичики, вот эти, я нашла в интернете, делали это из яичных лотков. То есть вот это сделано из картона и алебастры. И приклеено вот на основу. Заранее загрунтовала поверхность, чтобы приклеил. В чем плюс этих кирпичиков? Они очень-очень легкие. И их очень легко. Я вообще клеила на ПВХ, клей ПВХ. Вот эти покупные, которые продаются в магазинах, они очень тяжелые. И на обычные такие поверхности их клеить тяжеловато. А эти делать быстро и надежно.
Причем, если вот где-то что-то вы испортите, ну, кирпичик там отломался или еще что неровно там отрезали, или вообще вам этот кирпичик не понравился, можно его просто убрать и переделать заново. Так, ну, в принципе, вот и все. Всем пока, спасибо за просмотр. Надеюсь, хоть чем-то вам помогла, какие-то советы вам пригодятся. Удачи!